символ правды, во исполнение завета нового неба и новой земли, на которых обитает правда, для служения общему делу благоденствия и справедливости и воли неба в жизни и устроении всего человечества, разумно от народа самочинно и по доброй воле соединяются. Предреченное белое царство правды, как царство Божие на земле, всеведомо осуществляет и мир в ценностях красоты и благонравия. И мы просим Отца Небесного, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, так и на земли. В справедливости Всевышнего воля Его, а посему законы мироздания извечно определяют этику добродетельного бытия как пять выше. Духовное выше материального, общее выше личного. Справедливость выше закона, служение выше владения, власть выше собственности. Царство Божие на земле заповедано лишь тем, кто по образу и подобию сотворен, да по духу из нестяжателей, да жизнь свою сотворяющий в любви, ведении, знании и вере, да не в одиночестве, а там, где двое или трое собраны во имя Мое, там и я среди них. Идеология политическая, разделяющая людей, ересь, гордыни порождения партия, возомнившая себя целым ничтожная часть, наемники выборные, объединять ради общего дела неспособные, частная собственность и лихва, противны все они законам мироздания и должны быть исторгнуты. Благодатно для разумных от народа вооружиться щитом нестяжательства, светом надежды, силой правды и величием культуры, и служить воле неба, воле народа и праведной власти, что от Творца, ибо не есть власть, если не от Бога. Дух истины через веру, ум, честь и совесть стяжаемый, суть разящий меч расправы с чужебесием лукавым и предательством подлым, но он же и путь к свету небесному, надежду на жизнь будущего века, по правде и праву, в соборном единоначале, под сенью белого царя на вечевом троне вселяющий. Во исполнение пророчеств и по наказу предков, в битве лютой с пороками людскими, вплоть до восстановления высшей справедливости, Царства Божьего на земле заповедуем быть посему, и да пребудет с нами воля неба, сила рода и слава Отечества.